Эфир нашего телеканала продолжит программа «Актуальное интервью». В студии Иван Лазаренко. Здравствуйте. В этом году исполнилось 20 лет со дня создания Ленского бассейнового водного управления. Какие задачи стояли тогда и какую работу выполняет сейчас управление? Насколько загрязнены наши водные артерии? Как регулируется работа водопользователей? Какой прогноз дают специалисты на предстоящий весенний паводковый период? Об этом и не только. Мы поговорим с руководителем Ленского бассейнового водного управления Федерального агентства водных ресурсов Петром Аргуновым. Петр Михайлович, я вас приветствую. Здравствуйте. Здравствуйте. Ну, давайте окунемся в события 20-летней давности, когда создавалось управление, каким оно было и, самое главное, какие задачи стояли при основании управления. Ну, на самом деле нам не 20 лет, а чуть больше, нам 53 года. Просто государственное управление водными ресурсами, оно было всегда. Ну, было всегда, но в Республике Саха-Якутия, тогда в советское время, это 68-й год, ситуация как-то с экологией, с водными ресурсами ухудшалась, можно так сказать. И тогда решение Совета министров РСФСР было сперва создано филиал Амурской бассейновой инспекции. Я вам специально принес схему, можно сказать. Здесь быстренько я вкратце расскажу. Вот смотрите, здесь приведена такая история нашего управления. Да? Сперва мы вот создались как филиал Амурской бассейновой водной инспекции. Здесь она проработала буквально там год. Что-то, наверное, подумали, что с Хабаровска управлять очень сложно с Якутией. Ну да, расстояние-то. Потом, значит, как-то они передали их Байкальскую бассейновую инспекцию. Значит, они тоже проработали где-то года 5, а потом решили отдельное создать на территории Республики Саха-Якутия Ленское территориальное управление бассейнового водного управления. Как сейчас мы ЛБУ, но ЛБТУ было территориальное. Оно почти проработало очень много лет, до 1988 года. Ну, в стране, значит, ситуация как-то с переходом на экономическую модель, приближается уже перестройка, ситуация как-то накаляется. И в конце 1988 года, 3 декабря, отдельное, значит, было создано водохозяйственное объединение, а республиканское отделилось, и она под Государственный комитет ушло, отдел водных ресурсов. А потом вообще, видите, да, оно, значит, ушло под ведение отдельной республики Саха-Якутия. Оно называлось Управление водных ресурсов. Она так и существовала 2 года. Потом как-то тоже какие-то перетурбации были. И она с 1994 до 2001 года отдельно было управление водным фондом при Министерстве охраны природы. И, значит, буквально до 2001 года на территории Республики Саха-Якутия не было федерального органа. А знаете почему? Ситуация такая, что единственный субъект Российской Федерации до 2001 года, который не регулировал, не находилась под ведением Российской Федерации по водным отношениям. И вот здесь надо сказать самое главное. Все вопросы экологии, связанные у нас на территории Якутии, были связаны в первую очередь с водными ресурсами. А первые вопросы по экологии, а что это? Ну, водный объект и что с ним делает? Антропогенное воздействие. В любом случае, какой-то объект, какая-то промышленность загрязняет. Что-то не так. Население, конечно, волнуется. Это в далеком 1968 году. Качество воды ухудшается. И был конкретно создан бассейновая инспекция. Ну, инспектора конкретно надзирали за деятельностью того развивающего промышленности на территории Якутии. Это золотодобывающая промышленность, это алмазная промышленность, росли поселки, города. И вопросы экологии первыми были подняты именно нами. И вот когда после перехода именно на базе наших ЛБТУшных лабораторий, это на территории Мирнинского, Алданского, Нерюнгринского, на Средней Колыме, на Нижней Колыме, было создано Министерство
охраны природы. И на базе этих наших лабораторий были созданы соответствующие комитеты, вот территориально, знаете, да? И можно сказать, мы являемся прародителями экологии и Министерства охраны природы Республики Саха-Якутия. Но как-то вот она была в одном министерстве, и как в 2001 году резкий паводок, Ленск уходит под воду, Алекминск тоже, город Якутск, я даже помню, когда студентом был здесь, Ну, много очень было, тоже да, хорошо так да, затопило. ситуация была очень сложная, 98-й, 2000-2001. И приезжает президент и ставит задачу, конкретно надо строить, защитить население Якутии от негативного воздействия. Что надо сделать? Надо построить инженерное сооружение. И под эту задачу, в первую очередь, для защиты населения от негативного воздействия, как феникс, возник Ленское бассейновое водное управление, можно сказать. Она отделилась, и средства пошли федеральные миллиардными. Вот, И то есть вот этот переход под федеральное, скажем так, управление подчинение как раз-таки дал толчок к точно, развитию. к развитию. Ну, она и так мы Ну, были, да? к более, скажем так, эффективному развитию Да. и появилось федеральное все-таки финансирование. Да, раньше в нужно. советское время не было разделения республиканское, федеральное. Просто оно подчинялось Министерству мелиорации и водного хозяйства Российской, ну, РСФСР, короче, да? И такого разделения не было. А вот в современной России вот такое разделение пошло. Хорошо, давайте перейдем непосредственно к водным объектам. В частности, река Лена – это наше все, главная водная артерия республики. Скажите, как на сегодня обеспечивается ее защита и охрана? Защита должна обеспечиваться в первую очередь на нормативно-правовом уровне. Согласны? А если есть законы, то их надо реализовывать. Это все прописано у нас в 74-м ФЗ. Ну, как не скучно, но так и есть. Значит, все водопользователи, все, я под ними имею физические лица, юридические лица, которые забирают воду, которые туда сбрасывают, которые используют акватории, должны иметь разрешительные документы. И в них все прописаны, все вот эти обосновывающие документы, правила, как использовать водные ресурсы. И как обеспечиваться? Мы в первую очередь определяем водоохранную зону, прибрежные защитные полосы, зоны затопления, подтопления. И буквально мы почти все определили. Как бы в законе все прописано, но фактически руками вот системе необходимо это все разработать. И ГРН, чтобы она все было, это мы все сделали на территории Вилюйского водохранилища, Колымского водохранилища, Море, Лаптева, Восточно-Сибирская, Охотская. И уже работаем на территории республики по водным объектам, АМГА, Алдан, по определению. Необходимо сперва определить, потом уже предъявлять что-то. Вот. И еще мы можем защитить непосредственно от тех же водопользователей, которые загрязняют, да, которые, они должны вести, как, вот сами подумайте, как можно, у нас в Якутии 500 с чем-то водопользователей, которые используют. За ними же каждому не поставишь же человека, инспектора, но есть законы, которые обязывают всех вести аналитический контроль собственный. Собственный или это имеется в виду источник загрязнения непосредственно выше, ниже, отбирать пробы, проводить анализ и тому подобное. Есть превышение, все уже ты нарушил, что, ну, соответствующая ответственность административная. Вот так примерно можно вкратце ответить Ну на этот вот, да, вы вопрос. упомянули, что я, честно, и не думал, что такое огромное количество водопользователей у нас в республике находится. И они, естественно, основные источники загрязнений. И вот такой вопрос, а как часто, во всех ли случаях удается все-таки определить источник загрязнения и привлечь к ответственности того или иного водопользователя? Или все-таки бывает, что ну вот не получилось? Ну, как часто? Часто, надо так сказать. Все водопользователи, которые работают, они известны. Якутия не такая уж большая. Это сфера ЖКХ, это сфера золотодобычи, ну, промышленность, да, энергетики. И все, значит, имеют разрешительные документы и соответствующий план их проверки у контрольно-надзорных органов. Кстати, у нас раньше были контрольно-надзорные функции. Сперва, вот вначале, если перейти, был контроль конкретно, да, потом появился учет. Надо учитывать и делать анализ и мониторинг. И вот именно, как вы сказали, спросили, как их часто нарушают. Но надо сказать, наши водопользователи
добросовестные, и они не так часто нарушают. По сравнению с Центральной Россией, можно так сказать. Вот скажите, ваше видение, есть ли какие-то пути решения экологических проблем реки Лены на сегодня? И самое главное, есть ли у государства, в том числе и на федеральном уровне, видение, что нужно делать? Ну, сперва надо определиться, что у нас какие проблемы есть. Проблемы возникают от нас самих, можно сказать, от антропогенного воздействия. Это в первую очередь промышленность, транспорт, который используют. Что происходит при транспортировке того же северного завоза? Просто транспорт, который вот, у нас на водных объектах. Они что делают? Они иногда ходят под воду. Этот вопрос поднятия затонувших судов и их фрагментов можно считать одним из важных проблем. Что здесь решается на государственном уровне? Здесь необходимо просто их поднять, утилизировать. Уже в данном направлении вместе с правительством Республики Саха-Якутия работаем, уже дорожная карта, уже первые результаты есть. На территории Зеленого Луга уже несколько фрагментов судов уже ликвидировано. Это первое. Второе, значит, что можно еще определить? Ну, просто сбросы, наверное, загрязняющие. Что мы сбрасываем? Здесь основные источники вдоль берега — это населенные пункты крупные: Ленск, Алекмис, можно, да, Якутск, Цангары, ну, на Алдане. Просто необходимо модернизировать своевременно канализационно-очистные сооружения, ликвидировать эти загрязняющие источники. Просто строительством и обновлением. Могу привести пример. Раньше Якутск имел только КОС, канализационно-очистное сооружение, до перестроечных времен. И вопрос, получается, они чисто механически очищали. А то, что в качественный состав, биологический состав, он, конечно, оставлял желать лучшего. И поэтому было решено было принято решение строить БОС, станция биологической очистки. Да, очистки. Она начала строиться, но по каким-то объективным, субъективным причинам деньги закончились. И до меня руководителем был Иннокентий Михайлович, до него Валерий Ильич Агеев. И он, значит, у нас когда такая проблема случилась, он волевым решением, раньше у нас такие полномочия были, мы давали разрешение на строительство, на ввод эксплуатацию всех жилищных объектов. И он просто волевым решением прекратил это дело. И, значит, до того момента, когда вы достроите этот пост. И сейчас граждане, жители Якутска имеют современные станции биологической очистки. Просто некоторые не понимают. Если ехать в сторону Дарклаха, этот объект стоит. Он очищает в сутки где-то 5000, что ли, кубометров. Да, секунду. Он имеет большую мощность, просто он сейчас загружен наполовину. Вот такие примеры есть. Ну, это отлично. Давайте поговорим о таком природном явлении, как паводок. Из года в год ситуация нестабильна, и буквально при начале только паводка можно будет понимать, как он закончится и как он пройдет. Но, опять же, все меняется. Есть ли, может быть, уже понимание, к чему готовиться нам в следующем году, и вообще от чего зависит прохождение паводков у нас в Якутии? Прохождение паводка зависит от погодных условий, ну, от нескольких факторов. Я не открою Америку, да, но у нас сейчас, как вы сказали, пока ничего не известно. По простой причине, что у нас еще формирование толщины льда не завершилось. Но исходных данных пока нет. Мы пока ждем, когда где-то в марте мы пока знаем уровень образования ледостава, это при каком уровне у нас водные объекты замерзли. Мы пока примерно представляем, какие у нас снегозапасы по бассейнам рек. Если еще фактор толщина льда, если эти факторы будут более-менее нормальными, но мы не застрахованы от дружной весны и от незарегулированности реки Лены и Колыма. Знаете почему? Потому что у нас нет гидротехнических сооружений ГЭС, как в Центральной России, как на Енисее, как на Волге. Они же как большие озера же. В принципе, человек может примерно срезать пик. Вот
самый большой объем воды приходит при таянии снега. Это весной, в мае, где-то июне. Самый большой расход воды через русло идет где-то вот во время паводка. Потом уже межень. И осенью дожди, немножко уровень поднимается. И все, и ледостав. А вот самый максимальный, она, вот река Лена, самая незарегулированная река, которая течет с юга на север, единственная во всем мире несет угрозу такую, которая может нанести ущерб миллиардами. Ну вот пример Ленска, например. Но мы в этом направлении, вопрос в чем состоял, чего ждать. Надо... Я так понимаю, ясность конкретная будет уже в марте. Мы готовимся к самому худшему, что будет, да? И уже мы, если так утрировать, уже почти готовы, потому что на ослабление прочности льда. Почему это происходит? У нас в Якутии заторы, да? У нас идет затопление, а не подтопление. Потому что, ну ладно тогда. В финансовом порядке для проведения данных работ у нас уже давно работа проводится и почти завершилась. И в следующем году мы уже готовы к проведению данных мероприятий. Петр Михайлович, в завершении беседы ваши пожелания ветеранам и их коллективу в этот юбилейный год. Уважаемые ветераны, которые дали свою молодость, свою жизнь Государственному управлению водными ресурсами, и коллеги, позвольте от имени Ленского бассейнового водного управления, Федерального агентства водных ресурсов в этот очень хороший день вам пожелать в первую очередь здоровья. Я хочу сказать, что весь тот потенциал и тот опыт, который вы накопили, у нас все есть, все зафиксировано, все заархивировано. И хочется сказать, что дело, которое вы начали, мы достойно ведем. И надеюсь, у нас все будет хорошо и нормально. Всем счастья нашим ветеранам. Что ж, я благодарю вас за эту беседу. Огромное спасибо, что нашли время и ответили на наши вопросы. Всего доброго. Спасибо. Вы смотрели программу «Актуальное интервью». О водных ресурсах и проблемах водопользования мы говорили с руководителем Ленского бассейнового водного управления Федерального агентства водных ресурсов Петром Моргуновым. Берегите себя и не забывайте носить маски в общественных местах. До встречи в эфире.